нужна для того, чтобы жить. Вера нужна, чтобы побеждать в этой жизни. Без веры угодить Богу невозможно. Однако сегодня хочу говорить, что вера с воздуха не берется. Вера связана непосредственно с чем-то. Вера должна иметь источника питания, как бы, да? Источника питания. Можно так сказать? Источника питания. Вера должна впитывать. Вера должна иметь подпитку. Вот это слово я ищу. Вера должна иметь подпитка. Вот. И подпитка вера есть Слово Божие. Написано, что вера же от чего? От слышания. Слышание чего? Не просто слышание чего угодно. Вера от Слова Божьего. Вера просто, которая, само собой придуманная человеком, она не имеет резонанс на небе. Но для того, чтобы вера моя, допустим, я верю, что у меня будет ребенок. Для того, чтобы эта моя вера могла иметь ответ и получить, иметь результат, это нужно, чтобы небо услышало эту мою веру. И чтобы эта моя вера послала сигнал на небо. И чтобы небесный сигнал уже послал обратный сигнал сюда на землю и дать мне моего ребенка. То есть вера, если вера действенная, если вера должна принести ответ, эта вера должна иметь резонанс на небе. Резонанс. А чтобы вера могла иметь резонанс на небе, нужно эту веру основывать на Слово Божие. Потому что Слово Божие само от неба. Потому что Слово от Бога. Бог есть Всевышний, автор всего. Его Слово от Него идет. И если я буду основывать мою веру на Его Слове, это значит, что мое Слово не просто абстрактное. Мое Слово не придуманное. Моя вера, не придуманная, не абстрактная. Моя вера получается не от меня. Не просто что-то, которое я хочу от плоти. Это не моя страсть. Это не мое вожделение просит. Но если моя вера будет основана на Слове Божьем, это значит, что я имею хороший фундамент. Я имею хорошее основание. И на основании моей веры на Слово Божие, то, что я верю, это дает мне гарантию, что моя вера будет иметь отклик. Моя вера будет иметь резонанс на небе, потому что я основывал изначально эту веру на нем, на его слове. Допустим, если ангел Божий появился перед Марией и говорит: Мария, у тебя будет ребенок. Некоторые люди думают, если Бог сказал, значит, он этого хотел. Если он этого хотел, значит, он сделает. Ложь. Бог требует твою веру. Почему? Потому что вера – это невидимая рука Божья, человека, невидимая рука, которая берет из духовного мира. Вам нужно говорить: да, это мне, это слово от Бога для меня. Я верю, что будет мне по слову твоему. Будет мне по слову твоему. Вот это то, что понял, это то, что поняла Мария. Она, несмотря на то, что она знала, что это Бог, и Богу необходимо было, чтобы она своей собственной верою взяла это чудо. Это одно дело, что Слово Божие приходит к тебе. Ты знаешь, что это от Бога, но это Слово приходит, чтобы только одно осуществить в тебе. Чтобы в тебе врасти веру. Только с этой целью, чтобы Слово могло породить веру.
Потому что теперь, когда у тебя будет вера, и как только что у тебя будет вера, что это состоится, и что это получится, как было сказано тебе, то уже сейчас ты можешь быть на 100% уверен, что она осуществится. Если ты не сдастся, если ты не сдаешься, если ты действительно возьмешься с верою. Вера, это значит, у тебя уже появилась рука теперь, которая возьмет и несет до тебя. Допустим, представьте себе, зачем нужно было Мария верить и даже заявить о своей вере? Потому что слово от Бога это еще не значит, что ты уже его получил. Слово от Бога говорит тебе только о том, что в духовном мире это возможно иметь. Но это слово было послано, чтобы побудило в тебе веру. Чтобы ты поверил. Чтобы твердость пришла к тебе, чтобы уверенность какая-то появилась, чтобы ты ободрился, чтобы ты ожился, и чтобы ты оживотворился, говорил, ой, я вижу, да, я понял, да, это мне. Иногда мы можем слышать, тысячи человек сейчас сидят, могут слышать одну и ту же самую проповедь. У одной это возбудит веру, а у другой ничего. Несмотря на то, что они оба получили веру, только у того, у кого была вера, осуществится исполнение этого слова. Это понятно или нет? Мы все можем слышать, что да, Бог исцеляет головную боль. И 10 человек взяли, у кого головные боли. Бог это знает, но Бог не будет 10 раз говорить, потому что это трата времени. Но он это говорит. Но один человек говорит, да, это мне, я беру за это. Вера это была высвобождена, чтобы была вера в вас, чтобы возникла вера. До того, может быть, вы пришли в церковь, что я верю, что будет, я верю, что будет. Но вы это знаете, что то, что вы говорите, что я верю. Вы верили вчера, ничего не произошло. Позавчера не произошло. Как болела голова, так и болит. Потому что большинство вещей, которые мы с вами называем вера, что мы верим. Это всего лишь умственное заключение, убеждение. Мы умом уговариваем себя и настраиваем себе в веру, значит, да. Но уже не веру. Все-таки веру. И когда, допустим, ты говорил вчера, мои головные боли уйдет, позавчера ты говорил, моя головная боль уйдет, не ушла, ты уснул, позавчера, не ушла вчера, но ты пришла в церковь, и тут Слово Божье выходит, и говорит, Бог исцеляет головные боли. Одни говорят, да, я знаю, да, это наверное мне, да. Это Слово высвобождено, чтобы ты имела вера теперь, что уже теперь уже точно. Не то, что у меня дома, что я думал, теперь уже вот Бог точно уже мне говорит, потому что я как раз об этом и говорил. Но не просто, чтобы ты сделал опять умственное заключение, и ты взял это, опять сложил, Бог сказал, и опять гардероб положил, в чемодан, что, да, опять слово положил, вот опять слово положил. Нет. Ты должен взять это слово и сказать, это мое. Как и Мария сказала, она не говорила, если это Бог сказал, но пускай он сделает. Это же Бог, я же не буду спать мужчинам. Он тебе сказал, будет, делай, что хочешь. Нет, она утвердила, она брала слово, и она схватила за словом, и говорит, да, это мое слово, это мое обещание. Если ты так сказал, будет мне. Она захватила себе. Это мое. Я не опущу. Я не пропущу. Я не допущу, чтобы она отошла от меня. Будет мне. По слову твоему. Будет мне. Как уверовала доба твоя. Будет мне. По вере моей. Будет мне. Слово Божье настолько сильно и важно, друзья. Псалом 11. Теперь давайте будем смотреть на Слово Божье первый раз. Там, где мы читали. Слова Господни, слова чистые. Как только что они приходят к тебе, нету в них никакого лукавства. Кто-нибудь скажите, слова Божьи чистые, в нем нету лукавства.
Никакого лукавства нет. Вот почему написано слава Божия, оно чистое. На него можно полагаться. Слово Божие, они чистые. Слава Божия, они чистые. На них можно полагаться. Лукавства абсолютного нету. Если Слово Божие пришло к тебе, это чистое слово. Начни своей верой воевать с этим словом. Позволь твоей вере стать на этом слове. И теперь начни воевать этим словом, пока оно не сбудется. Слово Божье, которое пришло к тебе через Писание, через пророка Божьего, через Детей Божьих, слова Божьи чистые. Чистые слова Божьи. Дальше что там говорится? Серебро очищенное. Это как серебро. Слово Божье, это подобно на серебро очищенное от земли. Горниле. Представьте, но в отличие от серебра, Слово Божье не только очищено, оно еще семижды, 7 раз переправленное. Бог сам проверяет и проверил свое слово. Всякое его слово. Ты можешь полагаться на него. Как называется эта проповедь сегодня? Ты можешь полагаться на Слово Божие, потому что оно чистое, как серебро переплавленное. Причем Слово Божие еще не только один раз, как серебро переплавленное, а семижды. Оно чистое. Нету лукавства. Нету лукавства. Нету лукавства в этом слове. Нету обмана. Если она так говорит, она чистая. Если она так говорит, она чистая абсолютная. Она так говорит, значит чистота, 100% гарантия, что она так и есть. Если она говорит, что он сам телом своим собрал свою болезнь и немощь на себе, на кресте, это чистейшее. Сомнения нету, ни грамма, ни границы, даже ни тени сомнения. Ты можешь плавать в этом слове, она чистая. Ты можешь видеть сквозь прозрачность в этом слове. Она чистая. Семижды, это как очищенное, это как серебро. Можешь полагаться в нем. Так как она есть, так она есть. Кто-нибудь слышит меня или нет? 8 стих. Ты, Господи, сохранишь их. Ай. Бог эти слова его все сохранит. Хранит эти все слова его. Хранит. Что это значит? Он блестит, он соблюдает это слово. Он держит его. Чтобы он соблюдает это слово так, чтобы исполнить его. Он соблюдает этого слова, чтобы видеть, если найдется кто-нибудь, то возьмет от какой-то из этих слов его и будет полагаться на него. Он соблюдает, и его око не уходит от этого слова. Оно чистое слово. Оно чистое слово. Вот почему мы должны читать Библию хорошо. Вы должны читать Библию с чистым сердцем. Без помешательства головы абсолютно. Доверьтесь. Чистоту мотива и чувства. Просто глотайте. Читайте, погружайтесь полностью. Не позвольте, чтобы кто-то мешал вам. Когда вы будете читать Библию, пускай будет тишина. Он говорит, то, как она есть, написано, ты верно видишь. И я наблюдаю, я держу страж над каждым словом, и чтобы отметить, кто столкнется с этим словом, кто придет навстречу этого слова, и доверится, что то, что я говорю, я сделаю. И то, что я написал, так и есть. То доверится, я ищу, то, кто доверится. То, кто положится, доверится этому слову. Чтобы принести это же слово, которое он доверился. Скорее принести его в исполнение в телу, жизнь человека того, кто доверился. Слово Божие будет работать и придет в исполнение только того человека, кто его принял как чистое, проверенное, очищенное слово,
который человек, любой человек, то примет его, то это не важно. Сколько ты ходишь в церковь? God, один день. Ты даже не ходил в церковь никогда. Миллион лет или 10 лет. Если ты откроешь, Бог ждет только одно. Бог не ждет, кто будет читать Библию. Нет, чтобы исполнить, принести его в исполнение. Нет, Бог не ждет, кто будет просто соблюдать, просто читать Библию или наизусть выучивать Библию, чтобы принести слово в его исполнение. Нет, Бог ждет только тот, кто найдет. И верую, палок Jesus, что да, это для меня, я верю. И в жизнь того, Бог именно ради этого и дежурил, ради этого и держал стражу, ради этого и держал охрану над этим словом, чтобы найти вот такого одного какого-то или любого, или миллион человек, который положится. И как только он найдет такого человека, который положится на слово, он приносит это слово в исполнение в его жизни.